Друзья, всем привет, с вами Архазбас. Случилось чудо. Видео по Angry Birds, ой, господи, по Homescapes выходит не через несколько недель, а буквально на этой же неделе, получается, вышло видео. Я как понимаю, за награду в каком-то участии. Итак, обожаю это событие. Давай. Пульт. Итак, что по заданиям? Разобрать коллекцию. А еще у нас вот это вот внизу, видите, вот это вот. Ну, я думаю, мы пойдем почитаем потом. Позже. Так, один ход у нас целый остался. И еще 3 дополнительных хода змея. Итак, я надеюсь, мы первый уровень с вами не начнем с проигрыша. Итак, на ковер. Так. Куда ж ты пошел? Так, хорошо. Блин. Сейчас, подожди. Хорошо. Так, открываем. А теперь можно активировать. Ну, блин, двойной мультишар это слишком дисбалансная вещь. Но вы видите, я благодаря нему сейчас уровень прошел полностью. То есть, как бы, блин. Мне кажется, это фиксить будет. Не баг, а фича. 36 как, кстати, накопил, нормально. Так, что? Смотри. Так я могу открыть. Что? И радуется вклад в собой. Не вложиться еще надо. Окей, вложу сейчас. Погнали. Что? Серьезно, блин. То есть там двойной взрыв. Понял, четверной взрыв, типа. Ты не туда полетел, бро. Конечно, нужна ракета какая-нибудь. Ну вот не там. Чуть поближе. Ой, ну нет, ну алло. Нормально. Ну, да не самолет. Самолет туда не полетит. Так, первый есть. Так, первый минус. Давай. Ну давай. Хорош. И второй минус. Итак. Поехали. Пам! Пам! Удивительно, что мы даже не прошли. Ну, а теперь прошли. Итак. Вот опять. Я еще в прошлом видео говорил, почему он только вот так вот делает. То есть, один хлопок. Это все, чего я заслужил? Так, открываем. Что мы получаем? И ого! Ни хрена себе. Охренеть. По полчаса бустеров. Ёптить. Халява. Итак, разбираем коллекцию, дорогие друзья. Что, персик, ищешь, не завалялось ли там реликвийные сосиски, или просто хочешь примерить вон ту смешную маску? Мяу? Пойдем лучше на кухню, не будем мешать нашим мальчикам. Я приготовлю им что-нибудь вкусненькое, ну и тебя заодно угощу. Сколько тут всего, пап, с чего начнем? Думаю, африканским маскам самое место на стене, прямо под лестницей. А вот этот самурайский доспех отлично будет смотреться у камина, только вот когда камин поворачивается, у него аж стенки потрескались. Ну, так сколько лет прошло? Ну ты не волнуйся, я сейчас позвоню Джебу, он наш камин в порядок приведет быстро. Наконец-то вы додумались починить сраный камин. А чё все так дорого? Окей, сначала Джебу позвоним. Так, давай. Так, получается, что вот так. Отключаем. Так, ну выключено вроде. Что? Ничего не понял. Повторить. Окей. Хорошо. Все, отлично. Так, мы получаем с вами эту злосчастную звезду, которую мы сейчас потратим на... Очень сложно. Понятно. Потратим на звонок Джебу. Хотя можно было и бесплатно позвонить. Ну ладно. Мисс, я же уже вам сказал, что мы не занимаемся пряничными домиками. Мы строительная компания, не кондитерская. Джеб, добрый день. Это Остин Дворецкий. Я не мисс. Ох, простите, сэр, мне весь день названивает какая-то юная леди. Прочла в рекламе, что мы строим дома мечты, хочет пряничный домик. Так дайте ей телефон Ральфа Рэя, он большой специалист по сладким фантазиям. Хорошая идея, сэр. А вам я чем могу помочь? Это пряничных домиков я не дока, а в вашем доме я с удовольствием поработаю. Что такое дока?
Нам нужно починить камин. Он немного потрескался, когда мы его поворачивали. Долгая история. Приезжайте, сами все увидите. Дайте угадаю. 2, кстати. 2, даже не 3. Офигеть. Так, ну, ребят. Сука, бомба! Мне бомба все испортила, я тут самолет мог сделать. В жопу. Ой. Ой, не увидел. Мне же еще бомбы как раз надо делать. Кстати. Про это тоже забывать не стоит. Я что-то забыл. Так. Мне бы... Нет, нормально все. Вопрос. Угу. 12 ходов еще. Вопрос. Не получается. Не получается бомбу сделать. Подожди. Да ну. Ура, наконец-то. Не прошло и полвека. Ё-моё, сколько бомб! Что происходит? Пипец. Дофигища бомб. Отлично. 155 монет. Нормально, 25 энергии еще. Тоже вкусненько. Сколько? 280 бомб! Соперник, я тебе сочувствую. Так, 2 же надо. Ладно. 280 бомб, вы это видели? Так. Вот так делаем. Так, самолетик у нас упал. Давай 3 котика. Минус. Еще... стоп. Я там не увидел совмещение. С бомбой, оказывается, может совместить. Но я наглая рожа, я хочу двойное. Поэтому ждем. Тем более у меня есть целых 3 возможности. Потому что 3 мультишара, логично, да? Не знаю, что логичненько звучит. Так, давайте один используем. Но в этом всем грань нужно видеть, а то я сейчас что-нибудь испорчу, и все, и конец. Так, вот так делаем. Нормально. Так, там вы видите красная фишка. Есть. Все. Раз, два. Сейчас вся карта будет с бомб. Нормально. Так жалко, тут ни X5, никого такого ничего нету. Только благодаря вот этому двойному мультишару я могу просто делать вот так вот. Просто, как я понимаю, этот двойной мультишар, ты сейчас, если проиграешь, то тебе заново придется набивать эти 10 уровней, чтобы вернуть его. Тайник за камином? Хитро. Но вот нагрузку не рассчитал аж прадедушка, потому все и потрескалось придется потрудиться. Наконец-то. Сэр, принимайте работу, выглядит неплохо, но если вы его вращать будете по-всякому, то долго он вам не прослужит. Вот если вы мне разрешите его мрамором, блядь, отделать, выйдет совсем другое дело, и выглядеть он будет гораздо лучше, и прослушает еще пару сузелер. Ой, Джеб, такому мастеру, как вы, я доверяю полностью. Мраморный камин только украсит нашу гостиную. Сколько? 3, 4, 5. Куда ты пошел? Ладно. Сердце дома снова бьется. Сколько? Ну да, конечно. Да. 3 звезды долбаные. Оу. Твою мать, вы видите это? Это... Подожди. Ой. Фух, спасибо. Хорошо, я пожертвовал одним. Просто если бы я сейчас пытался оба, было бы не очень. И минус. Так. Подожди, есть шанс сделать мультишар. Стоим. Что я сделал? Опа. Вторую не сделаю, ну и фиг с ним. Хорошо. Еще раз. Очень-очень много бомб. Сколько? Давайте, ваши ставки. Мне кажется, что-то в районе 90.
74, ладно. Загнул. Но что-то, мне кажется, меня уже не обгонят. 430, что-то многовато, да? Опа, я могу сейчас 2 бомбы сделать. Раз, два. Вот то, чтобы встали близко. Подожди. Дебил! Я такой инвалид. Я такой инвалид, боже мой. Я мог хотя бы одно сделать, но я ни одного не сделал. Зато уровень быстро закончил. А хотя, знаешь, там уже 400 бомб, я думаю, насчет этого париться уже не нужно. Хотя, может, и нужно. Да нет, вряд ли. Так. Так, 3 же надо. Окей, сколько бомб? 443. О, уровень испытания. О, что-то мультишары вообще... Мультишары, блин. Мультишары вообще по жопам как-то отправили. Пук. Вот мне вот тот мультишар, который справа, вообще не нравится, как мне что-то совмещать. Ну, ладно, не будем, значит, совмещать, логично, да? Так. Зато куча ковров сразу распылилась. Только я не знаю, как мне это с бомбой совмещать. И вообще совмещать с чем-либо. Так, так. Походу без совмещения будем. Опа, вот так вот сделаем. Хорошо. Бунк. Так, блин. Ну вот так вот можно. Вот так вот. Можно сделать самолет. Ракету. И полететь. Сюда и еще по 2 котам ударить. Блин, что 6 ходов мне что-то не нравится. Так. Такая мразь, а. Что-то, ребят, походу вариантов нет. Вариантов нет. Я как бы не хочу докупать. Я лучше солью одну перчатку. Да хотя и так можно. У меня 36 монет как-то вроде и не парит. Да. Так. Интересно, когда мы с вами столько добьем? Когда-нибудь. 5 звезд сразу. Так, а делать камин мрамором. Так или вот так. Вот мне между этим и этим, ну, я больше хочу это. Ну, как-то красочно. Красота. Ну вот, сэр, с мрамором вроде получше будет. Получше? Джеб, да старый камин не узнать. Вы настоящий мастер своего дела. Подлиза. Да будет вам. Мой, вот отец мой, тот настоящий мастер. Мне до него пока по линейке, пока как до линейки до трансгенциркуля. Ну, рад, что вы довольны. Блин, трансген... Паш, дебил, нет? Не то слово. Вот только украсить бы камин чем-нибудь внушительным. Таким, что не устарел со временем. Точно, время. Я знаю, что отлично будет смотреться над камином. Большие часы. Можно даже с кукушкой и маятником. Можно даже. Видите как. Так, смотрите, у меня уже 14 поплавков набил. Ну, понятно, что 121 я и набью. Не набью, и не надо мне как бы. Так, 2 звезды. Все равно придется еще левел играть. Так. Чё? Смотри, можно сделать красиво. Я сделаю красиво, мне насрать. Вот так меня бесит, что тут, смотри, мультишар он есть, да? Вот бомбы рядом с ним нет. И что-то я думаю, лучше и не делать, потому что я затяну так сейчас, поэтому лучше мы перейдем на другой этап. О котором у нас вообще ничего нет. Да. Окей, 2 самолета, вау. Я как бы самолеты, это нормально. Угу. Так, ну да, зашибись, полетел в пустую клетку. Хороший самолет. Так, ну что-то мне кажется, этот уровень так просто прошли и как бы и нормально. Все, прошли. Ну, самое главное, что прошли. Если бы не прошли, было бы нифига крутого бы не было на деле. 4 бомбы, вау. Так, давайте уже закончим с камином. Так, ребят, ну это слишком простые, эти слишком вульгарные, это нормально. С такими звуками. Отличные часы, сэр. И громкие какие, сплошной тик-так. Можно шумоизоляцию сделать.
Зачем? Мне нравится тиканье. Оно успокаивает. Треск паления в камине, тиканье часов, мурчание кота. Все это добавляет особый уют нашему дому. Сэр, а эти часы точно правильно время показывают? Не думал, что уже так поздно, но мне тогда пора. Ладно. Все, ребят, с камином закончили. И как раз мы с вами получаем приз. Мы прошли с вами 1/3 дня. Итак. Ой. Так, продолжаем, дорогие друзья. Итак, нам нужно копить 3 звезды. Больше я ничего сказать не могу. Итак. О, как хорошо. Сразу же. Ну, я рожа наглая. Я попробую двойное сделать. Что нет. Лучше не будем наглеть. Итак, бомбочек много получилось. И опять же, я и так уже до хренища бомб сделал, поэтому как бы... Зачем? Так. Хорошо. Отличненько. Блин. Фи-фи. Так. Мультиша... А, ладно. Итак, пойдет. Так, подожди. О, смотри, какая красота. Смотри, как хорошо мы с вами сейчас уровень закончим. Опять же, я не могу понять, зачем я это делаю, если мне все равно хватит. А, понял. А, ну все. Не знаю, с чем я сделал бомбу еще. Ну, пусть. Так, 36,5 тысяч монет. Так, ребят, давайте, знаете как? Вот насколько... Что? А, вот. Я думал, я запись потерялась. Короче, у нас, видите, мы сейчас, значит, проходим эти 2 уровня, потом идем читать сюжетку там, что-то мы сделаем, а потом мы пойдем читать сюжетку события, потому что, ну, тоже ее надо читать. Угу. Хорошо. Итак, ну, я думаю, знаете, как сделать. Я думаю, сделать вот так. Что-то, ребята, слишком просто, да? Бум. И что сделаем? Ну, все. В принципе, можем проходить. Хорошо. Так. И у нас... Давайте головолом пройдем. А, что это такое? А, ну смотри. Освобождаем эту воду. Освобождаем эту воду. Врубаем вентилятор. И даем ему вот эту воду. Хорошо. Ну, это было просто. И так. Давайте. Самурайский доспех. О, какая красота. Знаете, собрать этот доспех было даже сложнее, чем пазл из 1000 деталей. Столько всяких элементов и, как назло, никакой инструкции. Зато, сынок, ты теперь знаешь, как чувствовали себя самураи. Кстати, именно им принадлежали эти 2 чудесных меча, которым на полу не место. Мечами в Японии любовались как картинами. Чтобы дать такую возможность нашим гостям, давай поставим эти клинки на специальную подставку. Давайте, но уже в следующем видео. Офигеть, все по 3 звезды, какой ужас. Чё он там? О, я даже не услышал, как ты подкрался. Ты настоящий ниндзя, бесшумный воин. А вот настоящий самурай тебя бы заметил. Понятно. Итак, у меня энергии, ну, не то чтобы много, всего 400. Подумаешь. Так, дынь. Давай. А зачем я траву сломал? Ладно, может, тоже нужно. Так, что мне вообще нужно? А, вырубить заросли просто, ладно. Хорошо, и вот эти. Все, отлично. Вырубить заросли выполнено. Ух ты, какой у меня инвентарь богатый. Что там? Отлично. А, ну, не хватает, кстати. Нормально. У нас новый этап. Суп из водорослей и очаг. Нормально. Готово, скорее внутрь. Вы пожалеете, что не послушались. Одну бурю спустя. Позитивно. Ух ты, вот это буря. Даже призраки в ночи мерещились. Хорошо, что мы нашли чей-то лагерь, чтобы укрыться. Похоже, это не просто чей-то лагерь. Это лагерь Рэйчел. Глядите, в палатке я нашел дневник. Это чудо, что выжило после кораблекрушения. И нашла настоящую Атлантиду. По легенде, здесь спрятаны несметные сокровища.
Ух ты, несметные сокровища. То есть Рэйчел наверняка отправилась их искать. Вот только записи в дневнике обрываются. Я поняла. Страница блестит. Это же невидимые чернила. Чтобы проявить их, нужно добыть йод. Скорее, очистим старый очаг от зарослей. Нет, дайте мне монеток собирать. Тут монетки валяются. Так, да, спасибо. Так, что нам надо? Очистить очаг. Ну, погнали. Дыщ. Еще. Так, дыщ. Сколько материала, ребят. Тут много материала добыли. Ну, эту травку можно было и оставить. Для красоты. Только для какой? Это уже другой вопрос. Итак. Миранда, погодите, я ничего не понимаю. Как очаг поможет нам проявить записи в дневнике? Где мы на острове добудем йод? Из водорослей, конечно. Красные водоросли богаты йодом. Наберите побольше, Осень. Я пока что починю очаг, чтобы приготовить отвар. Вот где биология реально в жизни пригодится, вот честно. О, нет. Мы лучше с вами добудем. Вот травка. Вот травка. Вот тут еще травка. Так, травы хватает. Хватает всего. Итак, чиним очаг. Какая красота. Так, нам сказали собрать водоросли. Они тут валяют. А эти вам чем не водоросли, господи. Ладно, фиг на вас. Добуду ваши камни. О, хотя бы водоросли их халявно можно добыть. Так. Окей. Добываем все это и забираем ваши водоросли. И еще 3 водоросли. Итак. Поехали. Красные водоросли очень питательны. Суп из водорослей снабдит нас энергией, чтобы найти сокровища Атлантиды. И Рэйчел, конечно же. Вы можете восполнять энергию, приготовив еду в очаге. Йо! Халява! Нету. Халява, ребята! Теперь копнем отваром на страницу. Давай, копнем. На Пальмовых островах есть подсказка, как проникнуть в сокровищницу. Там скрыт бесценный артефакт сердца Атлантиды. Мост, механизм сломан. Сердце Атлантиды, оно существует. Поверить не могу. Осень, нам нужно как можно быстрее попасть на острова. Рэйчел наверняка была там. Отличная мысль. В дневнике написано про мост и сломанный подъемный механизм. Давайте попробуем починить его и запасем факелов впрок. У нас супчик готовится. Халява. Итак, нам куда? Ага. Значит, нам нужен факела. Я забыл это, по-моему, здесь делать. Да. Ускоряем. Еще. Следующий ресурс. Дерево, вы издеваетесь. Так, мне же вроде 3 надо. Вот. Дерево. Вот дерево. Врубим его. Оно хотя вот было. Хорошо. Идем делать еще один. Хорошо. И камни. Ну, камни это изи. Тут вот камни валяются вам. Хорошо. Ну водоросли можно взять. Так. Где камни? Чё, от камней нигде нет. Не увидел, извините. Хорошо. Итак, починить механизм. Чиним. Хорошо. Итак, у нас с вами 4-й уровень. Мы с вами производство мастерская бустеров, золото, бустерная руда. Да, я помню, что в прошлом событии то же самое было, что типа бустеры можно было делать. И вот тут, видать, тоже такое есть. Хорошо. Ох ты, нифига себе. О, динамит. Вау, сколько тут сокровищ, золото и фиолетовый кристалл. Первый раз такое вижу. Это же бустерная руда. Бустеры из нее помогут нам спасти Рэйчел. Кажется, я вижу ее следы. Так, ну да. Бесплатно. Первый день всегда бесплатно, потом, по-моему, за 1,5 косаря. О, рюкзак ее. Ты дурак? Рюкзак прибежал. Спасибо. Осень, сюда, я нашла чью-то сумку. Да это же сумка Рэйчел. Скорее проверим, что в ней. Похоже на фрагмент какой-то фрески. Наверняка очень важный фрагмент, раз он был в сумке у Рэйчел. Но как найти эту фреску? Я сверю фрагмент с дневником. Раз Рэйчел изучал его, то наверняка оставил какую-нибудь подсказку. Угу. Так, бустерная руда. Ух ты, ёпта, а чё ж ты такая дорогая? Угу.
Ну, собрали мы бустерную руду, и чё? Отлично, мы собрали бустерную руду. Давайте сделаем мастерскую, чтобы изготовить бустеры. Да блин! Что так дорого? Так, что нам надо? Дерево. Нам все надо, короче. Так. Угу. Так, один листик остался. Ой, господи, не туда тыкаю. Вот. Хорошо. Дальше дерево. Дерево. Ага, и вот. Так, дерево есть. Остались камни. Камни где? Вот они. Готово. А, еще дерево. Ё-моё, так бы и сказали. О, хорошо. И где еще? Вот еще. А, на них идти. До этих тоже идти. А, вот до этого идти не надо. Хорошо, буньк. Итак, делаем с вами мастерскую. Хорошо. Итак, у нас с вами есть бустерная руда. Шар делаем. Бомба и ракета. Так, бомба, ракета, дерево и кристаллы нужны. А, ладно, потом. Так, посмотрим. Нашел! Рэйчел пишет, что фрагмент откололся от постамента, что стоит что стоит неподалеку. Фреска на нем укажет нам путь в сокровищницу. Так чего мы стоим на месте? Скорее, ищите путь к постаменту. Рэйчел сама себя не найдет. Логично. Итак, проделайте мне, пожалуйста, путь. А, понял. Лодочка. Лодку можно было просто перешагнуть, ну ладно. Давай. Хрен на вас. Деньги все равно девать некуда. Идеально. Итак, ребят, мы с вами раскрыли рецепт золотого слитка, рецепт бесконечных жизней, ювелирную мастерскую. О нет, постамент разрушен, от древней фрески ничего не осталось. И как нам теперь попасть в сокровищницу? Не все потеряно. Построим ювелирную мастерскую, сможем починить постамент по зарисовкам Рэйчел. Гениально! Для ювелирных работ нам понадобится золотая руда и родник с чистой пресной водой. Чури за золотом. Иди за золотом, господи. А, давай. Угу. А где еще? Подожди. Вот здесь еще вот тут золото. И все. Кстати, энергия закончилась, вот мультишар просто валяется, ладно. Итак, ребят, энергия, к сожалению, закончилась. Слушайте, мне очень нравится. Смотрите, мы уже с вами близки к подарку. Бывает. В общем, событие прикольно. Мы с вами будем его проходить. В каждом видео мы будем последние минут 10 уделять этому событию. Возможно, не в каждом видео, потому что не в каждом видео у меня будет накапливаться столько энергии. Возможно, через видео. В общем, если вам это видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, пишите любой комментарий. Ну а с вами был Карасбас. Всем удачи и всем пока-пока.